Не прикасайся ко мне. Шрек! Ты! Упс, приглашение я забыл. Давай к фее потанцуем. Чувствуешь себя счастливой? Ты зря тратишь мое время. Отбивай магический удар мечом. Ой. Я посмотрел в сценарии. Выше головы не прыгаешь. Ты недоразумение. Опа! Опа! Я тебя достану. Отбивай ее магический удар мечом, щелкая левой кнопкой мыши. Да, еще. Я люблю тебя, Шрек. И ты был прав. Приехать сюда было плохой идеей. Вот тебе. Неужели мне не с кем драться, кроме тебя? Я могу кинуть в нее едой с этого стола. Ее заклятие надо закрываться, но как? И что делать? Я иду к Фионе, ты меня не удержишь. Он что, ничего не понимает? Я тут так, для моральной поддержки. Выше головы не прыгай. Это последняя свадьба на твоем пути. Я тебя достану. Ты недоразумение. Ты зря тратишь мою жизнь. Вот тебе! Неужели мне не с кем драться, кроме тебя? Если кто меня красавчиком назовет, убью. Отличная новость. Ты еще и половины не сделал. Вау! Ты недоразумение. Где же у вас фея учит? Тебя, видно, плохо учили, вредная старуха. Ты же можешь, Шрек! Мне это не нравится. Это смертельный удар людоеда. Мне начинает это нравиться. Выше головы не прыгай. Вообще, это ниже моего достоинства. Молодчина, Шрек, так держать. Только от меня подальше. Ты недоразумение. Может, я недооцениваю людоеда? Он ведь вполне приличный парень. Что тут непонятно? Опа! Я тебя достану. Что думаешь, ты одна такая умная? Молодчина, Шрек! Ты зря тратишь мое время. Ну что ж я тебе сделал? Вот тебе! Ах, голова кружится. Свою Фиону не отдам! Неужели мне не с кем драться, кроме тебя? Ну, ясное дело, клин клином вышибает. Начинаю понимать анекдоты про тестя и тещу. Что я натворил, Фион? Прости меня.
Ну все, я разозлился. Выше головы не прыгай. Где же у вас феи лучше? Тебя, видно, плохо учили, вредная старуха. Что, новое личико у тебя? Ты недоразумение. Сейчас ты узнаешь силу моего волшебства. Отличная новость. Ты еще и половины не сделал. Мне это не нравится. Молодчина, Шрек, так держать. Только от меня подальше. Выше головы не прыгай. Молодчина, Шрек! Ой, бедный цыпленочек, я не буду тебя ощипывать, не бойся. Может, я недооценил твою дарю? Он ведь вполне приличный парень. Мой герой! Я тебя достану! Никто не помешает мне быть Фионой! Теперь ты, может, и красавчик, но это легко исправить. Ты недоразумение! Неужели мне не с кем драться, кроме тебя? Вот тебе! Ты недоразумение! Шрек, в этот миг я горд стоять рядом с тобой. Смотри, что ты мне с платьем сделал! Кажется, я стал красивее. Ты просто вернулся к своему начальному, непривлекательному виду. Мяу-мяу-мяу. Вот посмотрим, кто будет в третьей серии Шрека. Может, я и осел, но и ты не лев. Так-то лучше. Фиона, вот и твой прекрасный принц. Его еще нет. Вот и он. Как теперь насчет того, что ты мне обещал жить долго и счастливо? И вот... Людоед и принцесса наконец-то вновь обрели друг друга. Шрек и Фиона опять были вместе, а крестная фея была побеждена, так что все вновь вернулись к своему настоящему облику. И свадебный бал пошел по заранее утвержденному плану. Фейерверк длился всю ночь, и было очень весело. На этом... Конец. Пока.